Всем привет. На улице зима, делать нечего, холодно, и решил я сделать себе камин в гараже. Но так как я в этом вообще не шарю, решил его сделать сначала в редакторе. Редактор называется SketchUp. Редактор супер вообще крутой, очень навороченный, можно сделать что угодно в нем. Дома, улицы. Ссылка на редактор будет в описании под видео. Не знаю, наверное, есть объекты какие-то прям целые готовые. Но есть возможность рисовать прямо кирпичи. Любые, любых форм. Вот я тут наляпал кирпичиков. Теперь из них складываю камин. Хочу посмотреть, что вообще из этого получится. Укладываются они вообще идеально. Можно сразу что-то подрезать. Где-то что-то мешает. Есть у меня, конечно, кирпич ивановский, 100 штук. Пытался я из него что-то сложить. Я положил 10 кирпичей друг на друга, и у меня получилась почти арка. Потом эта арка упала, и 3 кирпича рассыпалось. Да, вот как-то так. Не знаю, посмотрел в Иваново, есть вроде как склад по продаже мастерского кирпича. Конечно, есть печной, цены какие-то заоблачные, мне кажется. Для эксперимента тем более. А вот есть какой-то кирпич, М200 плотность, 3600 за поддон. 416 штук мне как раз для моего мини-камина хватит. И камин-то будет такой, более, наверное, декоративный. Так шашлыки пожарить зимой. Никакого там особо открытого пламени не будет, сильного. Нарисовал я шамотный кирпич, конечно, тоже, на всякий случай. Скорее для красоты. Конечно, никакой шамотный кирпич я использовать не собираюсь. Так, надо создать еще один кирпичик. Разъединить, а то они все изменятся тут. Надо его просто перевернуть. Введем новый компонент.
Так, надо как-то ускорить работу. Каждый уровень классиков, наверное, можно чередовать просто и все. Шрифтом выделить, копировать. Ctrl-C, Ctrl-V. Здесь что-то скопировалось непонятное. Ну, вот так лучше. Так, сколько нам надо еще рядов? Ага, что-то он как-то криво лег. Так, сразу еще один ставим. На всякий случай еще один. И скопируем другой ряд. Так, наверное, хватит. Так, ну вот. Так, для красоты надо вставить сюда кирпичи все-таки. Здесь также, наверное, сделаем сейчас. Тот кирпич схватил. Так, он тут не высовывается? Нет. Так, нет, так не пойдет. Хотя, если утопить немножко, так то... Так, все, два ряда есть. Копируем и вставляем. Зажимаем Shift. Вращение на колесико мышки нажимаете и все, и вращаете как угодно. Я не спец, конечно, но... Так, что тут нарисовалось непонятное. Можно всегда стереть. Лучше перетаскивать за углы, так они ровнее встают. Вот это фокус. Как такое может быть? Я же скопировал ряд, который сюда идеально подходил. Еще раз. Вот. Другое дело. Копировалось. Так. Так, забыл я. Мне же надо было начать делать зуб. Зуб нужен, чтобы дым не выходил наружу камина. Зуб, он как бы притягивает к себе дым и пламя, и улетает в трубу. Звучит бредово, конечно, но в интернете есть ролики, которые доказывают это. Там в шоке. Так, есть у меня вот такие заготовки. Для зуба как раз. Получилась какая-то фигня.
Так, вот так должно быть, наверное, по идее-то. Каких сложных выпиливаний быть не должно тут. Ну, там можно засыпать чем-нибудь. Обломков накидать. Так, продолжаем делать зуб. В принципе, для макета и так пойдет. Не буду я ничего обрезать. Так, вот такой зуб получается. Так, по логике, зуб должен начинаться раньше, чем будет перекрытие вот здесь вот балкой верха камина. Не знаю, конечно, как вот это перекрытие делать. Многие кладут на уголок. Кто-то говорит, что расширение будет разное и может потрескаться. Шов. Продолжаем. Зуб камина выкладывается, я посмотрел видос. Я не с бухты-барахты все это ляпаю. Меня сподвиг. Так, как его зовут? Владимир Вишняков. У него целый канал посвящен. Он профессиональный, видать, каменщик. Печник, точнее. И вот такой вот камин я ляпаю. Так, зуб кладется, он сказал, вместе со всем, чтобы здесь оставалось 20 сантиметров для выхода трубы. Так что продолжаем. Так, что-то не очень как-то получилось. Подрезали немножко. Так, здесь должна быть каминная полочка уже. Угу. Сейчас, в принципе, начнем класть. Посмотрим, может, все передвинем. Так, кривовато. Чтобы чуть-чуть подвинуть. Вот, идеально. Так, надо посмотреть еще раз видео. Время путаю, блин, эти кирпичи. Надо подписывать. О, изумительная полочка получается. Не угадал. Так, можно еще и сзади ее выложить. Пусть будет. Ну вот так вот. Ну, здесь тоже, конечно, надо бы все заделать. Задняя стенка обычно делается прямая, но судя по видео. И уже с боков сводится и спереди назад. Тем более я хочу, чтобы передняя часть была камина в гараже, а труба за пределами гаража, чтобы не пробивать крышу не пришлось никак. Так, начинаем сводить. Это дело все. Так, выскочек наверх.
Так, ладно, сейчас несколько положим. Будет видно уже. Так, неровненько. Выделяем с шифтом. Перемещение. Вот как-то так. Так, надо продолжать класть зуб, потому что расстояние у нас здесь очень большое. Да, еще 20 сантиметров надо убавлять. Ну, вот так вот у нас будет выглядеть зуб изнутри. Не знаю, вот эти боковые надо ли стачивать. В идеале, наверное, надо, конечно, но вроде стачивает только зуб. Все перемещения в программе лучше делать за углы. Все вставляется гораздо ровнее. Ну все на глаз тут кладем. Так, что у нас тут получается по сантиметрам? 0,3. Па-па-пау. Ну давайте еще ряд зуба положим. Ну пусть будет так. Так, сейчас сразу все передвинем. Так, надо еще на сантиметрик передвинуть. Так, вот здесь как-то не очень мне нравится. Постоянно приходится что-то ловить. Да, вот так вот выглядит зуб. И вот так вот уже труба сходится. Так, наводим красоту. Ну, пусть будет так. Так, все, для зуба, мне кажется, достаточно. Да, 24 сантиметра. С зубом заканчиваем. Так, теперь надо сводить все назад. Задняя стенка вообще должна была быть ровной.
А я ее сделал совсем неровной. Ну, хотя теоретически вот эти кирпичи лежат так, как надо, наверное. Хотя нет. Обращаемся к видео. Да, вот эти кирпичи лежат неправильно. Del. Это мы все удаляем. А, хотя это же зуб был. Не надо удалять. А вот следующий ряд уже должен идти. Вот таким образом. Сейчас выровняем. Так, пусть будет так. Так, все лишнее надо убрать. Задняя стенка должна быть прямая, я так понимаю, идеально. Но я оставлю так. Так, дело ближется к трубе. Продолжаем, так сказать, сгонять все это дело. Заднюю стенку оставляем прямую. Так, по бокам-то тоже надо же сводить. Вот так вот у нас это все это выглядит. Не, ну в редакторе все офигенно, конечно. Так, какой должен быть дымоход сам вообще? Так, выходим на финишную прямую. Так, вот так вот.
Ну там уже по месту, конечно, все это можно будет быстренько раздвинуть. Где-то положить больше там глины, наверное, между кирпичами и все. Здесь, конечно, эти миллиметры ловить. Обрезать не хочется. Ну вот, все. Это уже труба. Оу, неудачно как-то выделилось. Не буду я трубу разворачивать. Готово. Ну, вот так это выглядит. Зуб у нас здесь. Да, интересно вообще, как это все работает. На днях, наверное, закажу кирпича и выложу уже в натуральную величину все это. Выглядит эпично, конечно. Прикольно. Костерчик бы еще разжечь сразу тут. Все, всем спасибо. А, да, это, по-моему, камин еще, ну, слишком простой. Наверное, я еще поэкспериментирую. Надо что-то сюда еще будет добавить, каких-то, наверное, элементов. Может быть, в общем, поэкспериментировать, может быть, что-то где-то выдвинуть. Вот этот портал, может быть, сложить как-то в несколько уровней. Ну, чтобы смотрелось как-то посимпатичнее. Не хочется просто уж вообще камин. Самый простейший такой. Может, каких-то элементов сюда добавить. Полочки опять же дополнительные будут. Им хороший редактор, да, он позволяет быстренько тут стать дизайнером. Ладно, все. Всем спасибо. Всем пока. До новых встреч.